Всем привет! Вы на канале Amigurumi Life, это канал о вязании, меня зовут Катя, и сегодня я вам покажу обзор своих последних игрушек, которые успела связать за неделю. Мне необходимо было пополнить ассортимент к ярмарке, поэтому я свои силы полностью направила на вязание, ну и посмотрите, что у меня получилось. Так, начнем мы, наверное, с маленьких игрушек, с брелочков, а потом уже дойдем до более крупных. Во-первых, у меня вот здесь лежит вот эта корзина, и здесь у меня недовяз, обязательно нужно это исправить потом, когда я приеду с ярмарки. Вот, я вяжу жирафчика вот из такой секционной пряжи. Голова, уши, рожки и полруки. То есть осталось мне, по идее, только руки и ноги довязать, всю игрушку собрать. Но так как это полухлопок, достаточно много времени занимает вязание, а мне нужно было побыстрее наполнить свой стол, поэтому я его отложила и решила, что буду все-таки вязать какие-то плюшевые игрушки, и в основном не очень большие. Так, ну давайте посмотрим мою корзину. Вот так вот она выглядит. Тут много всего интересного. Сейчас я вам потихонечку буду доставать отсюда. В первую очередь хочу показать вам своих китят. Эти игрушки, конечно же, распродаются всегда. Это мега популярные брелочки, которые берут, по-моему, мальчишки, девчонки, и взрослые, и дети. В общем, все берут. И я в последнее время стала делать их меньше. У меня на канале есть мастер-класс на китенка, но чуть побольше. Там он сделан на 24 петли, этот на 18 петель. Более лучше берут вот этих малышей и делаю теперь в двух видах. Это розовый и синий. Раньше делала и мятных, и брусничных, и каких только цветов у меня не было китят. Сейчас остановилась на двух. Вполне достаточно. Поэтому навязала 6 штук для пополнения своих мелкошей, которые у меня лежат в корзине по 200 рублей. Следующие игрушки – это 5 котов-квадратов или котов-горошков, как их по-другому называют, с канала «Все вязаное». Я их немножечко модернизировала, сделала небольшие утяжечки, добавила белых цветов в вставках, то есть они у меня с полосочками, мордочки белые. Там на канале они просто однотонные, и, в принципе, тоже игрушки берутся очень хорошо, постоянно, поэтому... В последнее время эти коты являются главным ассортиментом в моих ярмарках. Поэтому тоже 5 штук подготовила. В любом случае, я думаю, что все они продадутся. Следующие игрушечки – это вот такие мини-зайки. Тоже они у меня в корзине с мелкошами по 200 рублей. Вяжутся очень-очень быстро, буквально там за 10 минут. Ну, плюс еще можно там 5 минут на оформление сделать, потому что глазки у меня клеевые. Самые маленькие, это же, по-моему, 6 миллиметров. Носики вышиты. Вязала вот часть этих зайчиков из лавиты, половина из Гималай Вельвет. И вот этот малыш у меня, посмотрите, какой мохнатый. Такой вот милаха вообще полнейший. Сейчас мы вот этого поставим. Тут посмотрите, какой малыш получился. Это Alize Softy, секционная пряжа. Вообще махнушка-примахнушка, но сразу скажу, что новичкам из этой пряжи вязать очень тяжело, потому что петли практически не видно, там нужно вязать наугад. Вот, настолько она мохнатая, такая пухлявая, но если вы вяжете игрушки давно, никакого труда у вас не составит сделать эту игрушечку. Малыши классные, тоже постоянно берутся. Как я сказала, вот эти игрушки у меня по 200 рублей. Вяжутся очень быстро и выгодно. То есть на него можно, на такого малыша можно угонять буквально маленькие остаточки, которые у вас остаются от больших клубков, от создания больших игрушек. И в ход идут, и очень красиво смотрятся. Поэтому... Это вот тоже постоянный житель моих столов на ярмарках. Разных цветов всегда делаю, какие получаются. Вот в этот раз у меня голубой, фиолетовый, сиреневый, розовый и вот такой вот разноцветный зайчонок. Так что 5 тоже успела сделать. Видите, они даже сидят самостоятельно. То есть, исходя из того, что у них сзади вот здесь вот хвостик, они на него опираются и сидят прекрасно
сами. Так что можно и на полочку поставить где-то на рабочем столе, прикрепить такого малыша, и на брелочек повесить. Очень функционально и удобно. Перейдем с вами к игрушкам уже побольше размера. Я создала всего одну игрушку, но игрушка та, которая постоянно тоже продается на ярмарках. Я не знаю, откуда она, скорее всего, из игры или из какого-то аниме. Это Пачита. Вот так она у меня выглядит, но немножечко я с ней вот тут наворочила, потому что вот эта пила, она, по идее, должна идти вот прям вот от этих щечек. А я ее пришила немножечко выше. Все потому, что у меня был мастер-класс, мама мне скидывала его в сохраненных. Раньше вязала она эту игрушку, и у меня не было картинки. Вот почему я уже вам говорила, что свои блокноты я оформляю, помимо того, что схема, я еще прикрепляю цветную фотографию игрушки, которая выглядит вот определенным образом. Потому что очень тяжело потом вспомнить, где какие детали располагаются на игрушке. Так как ассортимент у меня очень большой, если бы у меня было там 10 наименований, я бы, конечно, их помнила. Но у нас очень много игрушек различных видов, и, естественно, я уже не помню, где там что находится, куда нужно какие вещи прикреплять, детали. В мастер-классе я себе все это не описываю. То есть у меня сокращенные такие схемы, и вот в этот раз вот у меня такой косяк, вот прикрепила пилу немножечко выше, но я думаю, что ничего страшного, все равно она выглядит прикольно. Связала всего одну штучку, потому что у меня закончилась вот эта оранжевая пряжа, нужно, наверное, заказать. Давно у меня не было Пачиты, последний раз мы ее вязали, наверное, осенью прошлой. И вот как-то подзабыли про эту игрушку, а это я заглянула в свой шкаф, нашла этот маленький моточек, думаю, а почему бы мне не связать? И вот получилась такая игрушка. Но вот мне прям вот просится сюда сделать какой-нибудь черненький носик. Я понимаю, что как бы в аниме его там нет. Даже не знаю, можно, по крайней мере, даже испортить игрушку, потому что дети, они все-таки смотрят, чтобы было похоже. А носа там точно нет. Поэтому вот такая... Я не знаю, что это за зверушка, кто это вообще. Если вы смотрели аниме, то расскажите, что это за зверь. Может быть, он вымышленный, выдуманный, но прикольная. Прикольная, интересная и, как я говорю, постоянно тоже покупается. Эта игрушка у меня идет средних размеров, и ценовая категория у нее 500 рублей. Поэтому вот такая тоже Пачита у меня в этот раз получилась. Так, переходим к другим игрушкам, которые тоже в приблизительной категории, то есть 500-600 рублей я их продаю. Они не очень большого размера, но очень-очень классные. Первое, что я вам покажу, это вот такой зайчик с ушками на макушке. Это мой платный мастер-класс «Зайка в шапке лягушки». Мне кажется, уже многие перевязали этих зайков, потому что, ну, судя по продажам мастер-класса, мне кажется, что многие мастера вяжут эту игрушку. Ну и по вашим отзывам, потому что мне постоянно приходят фотографии связанных этих зайков в различных видах, иногда переделанных в кошечек и так далее. Зайки крутые в двух форматах, то есть ушки на макушке и длинные такие висячие ушки. Шапочка у него снимается. Я сейчас не буду, конечно, его снимать, не вижу смысла, но... Так, что тут у меня тут? Какие-то неполадки. Надо сейчас все это подделать. Ниточка выскочила, поэтому сейчас подрежу. Вот, вот такой малыш. Я считаю, что вот когда ушки на макушке это мальчики, я не знаю почему, но мне так кажется. А девочки все-таки с висячими ушками. И у меня получился первый зайчик вот такой. Такая вот милота. Я, кстати, девочкам с длинными ушками не вышиваю бровки. Только вот реснички. Такой вот он крышепуточный. Он вот прям вот с ладошку, видите? Ушки у него очень ажурные. Минимальное количество пряжи уходит на вязание такой игрушки, потому что все тут минималистично. То есть объем из одного мотка можно связать таких несколько штук. Ну, я думаю, что 3-4 100%. Так, и еще одна у меня. Вот такая получилась зяинка. На шапочку я тоже клею вот эти вот глазки, потому что мне так больше нравится.
Мама, по-моему, делает без глазок, просто шишечки. Но мне больше нравится вот с глазками. Они как-то симпатичней. Такие вот милаши. Так, тоже отправляю их в корзину. Совсем недавно я вам показывала крокодила. Он у меня уже продался, поэтому я решила, что нужно повторить эту игрушку. Тем более крокодил, он достаточно такой своеобразный. Это не зайка, не котик, не единорожка, которых берут всегда. Именно своей оригинальностью он, наверное, и привлекает. Вот сколько раз я его вязала, он постоянно продается. Этот крокодил тоже по моему платному мастер-классу. У меня спрашивали, где можно его приобрести. Он у меня был выложен на Бусти в качестве бонуса для моих подписчиков. И в товарах раньше не присутствовал в группе ВК. Сейчас я исправила эту оплошность. И если вы хотите его приобрести, то переходите. Можно в группе ВК, а можно также сделать подписку на Бусти. Там будет намного дешевле. За 100 рублей вы получите большой доступ к другим видео, которых вы не увидите здесь на YouTube. И плюс еще в подарок будет мастер-класс на крокодила. Так, вот так он выглядит. Ну и на Бусти помимо крокодила есть еще другие мастер-классы. Это Чайка, Гарри Поттер. То есть тоже все это идет в подписке. И второй крокодил, которого я связала, в общем, будет у меня два. Игрушка цельно вязаная, полностью вяжется все, не пришивая ни одну из деталей. Вот как вы начали с самого начала вязать и до самого конца игрушки даже гребень не пришивается. То есть все без отрыва нити связано. Единственное, дополнительно нужно будет сделать только ноздри. Вот такие крокодилки у меня получились сегодня. Пополнила свою коллекцию собачек, потому что тоже в ассортименте они у меня закончились. Решила связать таксу, но с ней, конечно же, намучилась, потому что черная пряжа, вот этот переход цвета, у меня постоянно съезжала вот эта цветная вставочка, и вязать мне было очень тяжело, поэтому, скорее всего, больше такой эксперимент я повторять не буду. Буду вязать таксу в каком-то коричневом цвете, темно-коричневом или еще в каком-то, но точно не в черном, потому что для меня это прям вот большая-большая проблема. Такса у меня получилась достаточно хороших объемов, да, тоже буду продавать рублей 600-700 за такую собачку. Поэтому в связи с таким экспериментом таксу я решила связать всего одну. Не стала больше вторую вязать и думаю, что же мне еще тогда связать. Связала корги. Корги берутся всегда. Вот тоже игрушка максимально популярная, которая, когда бы она была не связана, на ближайшей ярмарке она продается. То есть ее можно вязать тоже постоянно. Вот здесь смена цвета меня нисколечко не как-то нервировала, и все у меня отлично получалось, потому что петли здесь очень хорошо видно, все эти переходы легко мне даются. Единственное, мне вот эта попка не очень нравится. Я, может быть, в следующий раз ее переделаю, потому что все-таки у корги такая попка в виде сердечка белая. А здесь она прям ровно круглая по мастер-классу. И, в общем, мне это не очень понравилось. Я попробую в следующий раз, когда буду его вязать, все-таки вывязать по цвету. Вот здесь вот сердечко. Мне кажется, будет симпатичней. Сделала тоже небольшую тяжечку, ротик вот такой сделала ему. Носик не стала вышивать, связала тонкой нитью такой небольшой треугольничек и его аккуратненько пришила. Так что вот такая тоже малышка, собачка у меня получилась. Пополнила ассортимент себе двумя собачками. Ну и последнее, что я вам хотела сегодня показать. Эта игрушка уже более таких больших размеров. Я не могу сказать, что уж она очень большая, но между средней и большой игрушкой. В ценовой политике где-то в 750-800 рублей. Вяжется очень легко. Цельновязанная, простая, легкая, приятная для вязания, что самое главное, потому что я очень люблю, когда игрушки именно мне нравятся. Есть те игрушки, которые я не люблю вязать, но мне приходится. И я, конечно, тогда получаю меньше удовольствия, чем
схемы, которые мне комфортно вязать. Итак, что же я вам хочу показать? Это вот такой гусь, такой вот малыш. Если вы заметите, у него не белый цвет тела, а более такой серо-зеленоватый. У меня в наборе пришел вот такой моточек. Мы с мамой долго думали, что же с него вязать. А, кстати, это воланс, и он достаточно плотный такой. Знаете, я вязала 4 крючком, и все равно прям очень-очень тяжело продвигались петли. Поэтому вязать у меня прям даже рука устала, как из полухлопка. Когда вяжешь, рука ломит, так и в этот раз. В общем, не очень хороший цвет, но вот для гуся он подходит идеально, потому что больше что-то из него связать я даже не знаю, что какую игрушку можно, поэтому мы решили связать этот моточек, он был один всего в наборе, именно на гусей. У меня там еще осталось на одного. Я когда приеду с ярмарки, я обязательно его еще свяжу. Шапочка у него снимается. Вот такой он веселый получается, без шапочки. Мне эта шапка почему-то больше напоминает какой-то пилотный шлем. Хочется ему добавить шарфик, и будет гусь-пилот. Но на самом деле все-таки это шапочка лягушки. Вяжется, как я сказала, очень легко. Все детали вязаные, ни одной пришивной. То есть и глаза, и клюв, ноги, все это вяжется единым полотном. Это очень удобно, меньше занимает времени по вязанию. В последнее время я смотрю, что мастера максимально просто облегчают себе работу. И легче, наверное, это делать новичкам, потому что все-таки пришивать детали – это достаточно такая своеобразный такой нюанс, который необходимо сделать ровно, красиво, без каких-либо дефектов. И новичку будет это сделать достаточно тяжело. А вязать все легко и просто. Так что вот такой гусик получился. Обожаю этих гусей. Очень мне нравится. Вот сколько раз делали, постоянно покупали. Поэтому 100% буду вязать его и дальше. Это такая игрушка на ближайшее время, которая тоже постоянно находится на моем столе. Ну и все, на этом у меня закончились сегодня игрушки, которые я успела связать буквально за 4 дня. Не за неделю, я начала в понедельник, сегодня у нас пятница. Раннее утро, я сейчас уже отправляюсь на ярмарку. Видео с ярмарки, конечно же, будет. Сразу отвечаю на ваши еще не заданные вопросы, потому что я 100% знаю, что в комментариях сейчас напишут. Видео обязательно будет, только я пока еще не знаю, на какой площадке. Либо здесь на Ютубе, либо на Бусти. Но думаю, что, скорее всего, оно выйдет на Бусти. Поэтому, если вдруг еще не подписаны на этой площадке, то переходите, подписывайтесь. Если вы не знаете, как оформить подписку на Бусти, у меня есть на канале видео, как это сделать. Тоже оставлю вам ссылочку внизу в описании, поэтому переходите, пробуйте, подписывайтесь. Там очень много видео других, которых нет на этой площадке. И вы их, по идее, больше нигде не увидите, кроме площадки Бусти. Ну и не забывайте про наш канал Дзен, там тоже много всего интересного. Видео выходит регулярно, с большим количеством игрушек, поэтому мы вас ждем на каждой нашей площадке. Нажимайте на кнопочку «Еще», вся полезная информация там. Ну а я буду с вами прощаться, надеюсь, вам понравилось это видео. Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал, если вдруг этого еще не сделали. И увидимся с вами совсем скоро в новых видео. И самое главное, знайте, вы можете вязать, только верьте в себя. Всем до новых встреч. Пока-пока.